Можно ли приготовить чипсы, взорвав картофель? Да, если пропустить его через специальную овощерезку. Подсоединим немного сильного взрывчатого вещества, добавим низкокалорийного бензина для лучшего вкуса и поместим его сверху, чтобы, когда картофель выкинет взрывом, горящий бензин хорошенько его прожарил. 3, 2, 1... Слегка сыровато, слегка обуглены, но разве можно превзойти домашние чипсы, взрывая картофель?